Приставка начала греться и отключаться. К расследованию немедленно приступил участковый Аркадий Плавков. Осмотр места происшествия выявил главного подозреваемого: жидкий металл на процессоре кристаллизовался и отказался выполнять свои обязанности. Пришлось действовать по всей строгости ремонтного кодекса. Старый состав удалили, поверхности очистили, а на службу заступил новый жидкий металл. После проведенных работ ПС-5 вернулась в строй, а дело было успешно закрыто.